колокольный звон над землей плывет, а в монастыре братский хор поет. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Инок канонар положил поклон, и тотчас затих колокольный звон. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, воззвал, инок возгласил, канонарху хор слаженно вторил. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Странники стоят, молится народ. Русь еще жива, Русь еще поет. С музыкой такой хоть иди на смерть, много ли тебе, Русь святая, петь? Господи, помилуй, Господи, помилуй. Твой настал черед, молодой звонарь, разбуди простор, посильнее удар. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Братский хор снова перезвон, только слышно мне, как со всех сторон. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Наш фестиваль продолжается, и мы встречаем на этой сцене народный коллектив хор русской песни «Навлянские кружева». Руководитель... Доброго всем здоровья! Сегодня я хочу вам предложить
нажимать на колокольчик, который есть на экране вашего смартфона или телевизора, чтобы получать уведомления о моих новых видео, посвященных здоровью без врачей. Вы сами с помощью простых упражнений можете восстановить себе здоровье любого органа. Николай Полыга.